Добрый день, друзья! Недавно поступил вопрос от моих подписчиков. Почему, когда принесли орхидею домой, она засушила маленькие бутончики, которые у нее были. То есть какие-то бутончики распустились, а какие-то она сбросила, засушила, и дальше ничего не происходит. Что это может быть? Это плохо, хорошо или так и должно быть? Давайте разберемся в этой теме. Только давайте сначала вспомним о том, как наши орхидеи растут у производителей. Там, где выращивают наши орхидейки, они сначала получают их маленькими, вот как мы малышей выписываем, примерно 1,7. Но я не буду рассказывать, как они дорастают до 1,7, потому что это тоже целый огромный рассказ. Поэтому давайте начнем с того, что вот производитель, который будет уже доращивать орхидею до цветения для того, чтобы продать ее, получает такой стаканчик 1,7. И потом за 11 приблизительно месяцев мы получаем с вами вот такую уже большую цветущую орхидею. Есть очень огромные производства, где это делают. Вот эту малышку 1,7 они получают, сажают вот в такой горшочек, вот в такой, с ее торфяным стаканчиком, и помещают в условия, которые для орхидеи просто очень благоприятные. Сначала ее растят, для того, чтобы выросли листики, выросли корешки, и для того, чтобы она зацвела. Сначала ее удобряют, потом ее поливают, делают для нее температуру. Например, для роста ей нужна температура 25 градусов или 24. Вообще идеальная температура для роста орхидеи – это 24 градуса. А вот для того, чтобы орхидея зацвела, ей нужно перепад температуры. И вот представляете эти производства, где они делают и перепад температуры, и прекрасное освещение. Знаю, что, например, в GMP у них освещение 20 тысяч люкс. И вот эта орхидейка 8 или 9 или 10 или 11 месяцев живет в такой прекрасной атмосфере. Ну, просто замечательной. Она растет, она цветет, начинает зацветать. Когда она распускает уже несколько своих цветочков, ее уже нужно, конечно, отправить нам, для того, чтобы мы ее купили, и она радовала нас своим цветением. И вот тут у орхидеи начинаются сплошные стрессы. Она все 11 месяцев жила в раю, и тут ее начинают изгонять из рая. Первое, что происходит, ее, конечно, упаковывают, перед отправкой поливают химикатами. Ну, конечно, ее и удобряли до этого, и поливали химикатами, для того, чтобы не было никаких у нее вредителей. Это все понятно. Но перед отправкой ее обязательно пробрызгивают. Я вам часто показываю на листиках, там и с той, и с другой стороны у нее бывают такие пятнышки. Вот это перед отправкой производитель ее обработал какими-то химикатами. Потом ее упаковывают в пакет. Она лишается самого главного. Она лишается света. Потому что для того, чтобы ее довести к нам, ее должны погрузить в какую-то машину. Да, очень часто возят, конечно, специализированными машинами. И, конечно, вот в таком в стоячем состоянии, но только в пакете. Но есть производители, которые упаковывают просто в коробке. То есть берут вот так вместе с горшком, укладывают все орхидеи в одну коробку и везут в коробку. Представляете, когда вас изгнали из рая, поместили в темное помещение. Если они еще везут машины, это ничего. Там хотя бы создают температуру, в которой орхидеи комфортно ехать. Например, 19-20 градусов. Причем и зимой, и летом. Потому что летом машина может нагреться, и орхидеи просто все сварятся. А зимой, если она едет не в надлежащей температуре, она просто замерзнет. Поэтому машины часто оборудованы хорошим датчиком температурного режима. Но она же едет в темноте, никакого освещения в машине нет. Если это, например, Европа, из Европы, даже если к нам едет до Москвы, к огромному поставщику этих орхидей, все равно граница, таможня, 3-4 дня она едет в темноте. Потом их, предположим, я знаю, где это происходит, но вам рассказываю, не буду называть ни производителя, никого. Привезли на склад. На складе их
Из этих роллсов взяли, а роллсы, когда они везут, например, вот в таком состоянии, они еще обмотаны скотчем. Их размотали, и начинается развоз дальше по регионам. Тоже в оборудованных машинах, но еще один раз ее поставили в свет, потом перегрузили на другие роллсы. У орхидеи сплошные стрессы. Во-первых, она едет в этом целлофановом пакете, и перед тем, как ее в этот пакет упаковать, на нее же чем-то побрызгали, и вполне возможно, и даже часто, и очень вероятно, она едет во влажном состоянии. И вот эти корни в этом целлофановом пакете, они начинают не то что подгнивать, а состояние не очень хорошее, когда, например, влажные корни. А когда мы покупаем в магазине, вы помните, мы всегда говорим: ой, уже в магазине их полили, и корни такие мокрые, залитые. Вы знаете, я очень часто прихожу на съемку, вот прямо передо мной вывозят эти роллсы с орхидеями, и они уже мокрые, эти корни. То есть магазин их ни в коем случае не поливал, они такие и пришли. И иногда корни просто сгнивают. Но это первое. Представляете, она все время жила и росла с прекрасными корнями, с чудесными цветами, и вот за эти там буквально 2, 3, 4 дня у нее сгнивают корни. Это первое. А для орхидеи это все очень страшно. Без света, в прохладные условия это не самое плохое для орхидеи. Без света. Самое главное без света. Хорошо, доехали они до магазина, вывезли их в магазин. Бывают магазины теплые, а бывают магазины холодные. Ну, то есть нет отопления у магазинов. Например, у Леруа у них как такового отопления нет. У них есть какие-то там защитные батареи, нигде нет у Леруа, только по краю. А в середине магазина, естественно, люди пришли, надышали, там тепло. Все ушли из магазина, вот эти радиаторы, которые стоят, они не обогревают полностью магазин. А хочу вам сказать, что у нас в Ашанах, например, еще и орхидеи ставят там, где стоят холодильники. Например, холодильные камеры, и лежат продукты в холодильниках. Там их никто не отключает, естественно, на ночь. И у орхидеи, казалось бы, да, нужна разница температур, но там становится так холодно, и если у орхидеи корни влажные, она пришла, то она просто моментально сгнивает. Ну ладно, привезли орхидей, и мы попали вот в тот момент, когда их только вывезли. И вы взяли чудесную орхидею, пусть даже корни у нее немного влажные, у нее большое количество бутонов. Орхидея прямо, прекрасная, красивая, замечательная. Хорошо, если это было летом. Вы вышли с ней на улицу, прекрасно довезли ее домой. Там тепло у вас или прохладно, это зависит от вашего региона, конечно. Но орхидея, вот в этом случае, она не испытывает там огромного стресса. Да, у нее все равно этот стресс происходит при каждой перестановке ее. Но вот когда сейчас зима, и зима у всех разная, у нас может быть теплее, а у кого-то это уже минус, и не -1, а -10, вы ее купили. Хорошо, если вы ее просто донесли до машины. А если вы ее даже в магазине упаковали и везете ее, например, в автобусе, то представьте, орхидея попала в холод. Вы ее не заморозили, но она все равно ощутила вот эту разницу, огромную разницу температур. Даже если было в машине 19 градусов, а у вас 10 градусов. Даже эти полчаса это еще один стресс. То есть мы уже насчитали, я не знаю, наверное, 10 стрессов у орхидеи. И наконец-таки вы ее привезли домой. Оставили в этом пакете, как я всегда говорю, для того, чтобы она привыкла к вашей температуре. А у вас после этого, например, температура в квартире 25-27 градусов. И вот здесь уже орхидеи прям не отвертеться от того, чтобы не сбросить бутоны. Она за эту неделю, которую она ехала, она вообще не понимает, что с ней происходит. Жила в раю, а тут такие сплошные стрессы. И вот когда вы ее поставили в теплую комнату, она просто вынуждена сбросить эти бутоны. Она не знает на данный момент, что ей делать. То у нее был свет, то у нее была прохладная температура, а теперь у нее, может, и света-то не достает, да еще и температура жаркая. Вот что она будет в этом случае делать? Она засушит бутоны.
И для чего я вам поставила вот эти две орхидейки. Я их покупала, вам показывала, по-моему, 26 сентября. Ну, ссылочку, как всегда, подсказочку я оставлю в уголочке. Я вам их обе показывала. Но, наверное, не помню, что рассказывала, но, наверное, не рассказывала. Вот эти две орхидеи я поместила в разные условия. Вот эту маленькую орхидейку я поставила на балкон, там, где у меня действительно было в тот момент прохладно. Было где-то порядка 19-22 градусов. А вот эту орхидею, ну, знаменитую нашу парфюмерную фабрику, я оставила в комнате. И вот что с ними произошло? Ну, у меня везде лампы, свет одинаковый, то есть по свету у них никаких проблем не было. Но вот эта орхидея, вот эта, она распустила абсолютно все свои бутончики. И только после того, как она распустила свои бутоны, я ее поместила в комнату. Хотела вам показать, но вчера вот этот бутончик был закрыт, а сегодня он открылся. Она еще дорастила, ну хотя бы один бутончик, но дорастила. Вот. То есть у нее был минимальный стресс, потому что все-таки я постаралась выдержать ту температуру, в которой она хотя бы ехала эту неделю. А вот эту орхидею я поставила в комнате. И смотрите, вот здесь на краешках, где должны были быть бутончики, она все эти маленькие бутончики, она сбросила и здесь, и здесь. И здесь вот есть сброшенный бутончик, вот это место, где был бутончик. Что-то она распустила, да, на нее, конечно, приятно смотреть, она все равно распустила свои цветочки, но какую-то часть бутонов сбросила. При этом мы всегда говорим о том, что парфюмерные фабрики, у них не всегда что-то в порядке с корнями. Ну, здесь с корнями вроде пока все нормально. Но этот я не считаю, это верхние корни, они могут засушить. Единственное, что у нее вот здесь появился плохой гнилой корешочек. Но я ее не буду пересаживать, потому что она пока еще цветет, она не занимается своими корнями, но, видимо, она уже скоро будет заканчивать свое цветение, потому что у нее появился молодой листик. Как только появляется молодой листик, значит, с цветением мы закончили. Сколько продержит она цветочки, столько и продержит. И я буду ждать, пока она начнет раскукливать корни. А эту орхидейку мы с вами уже даже пересадили. Вот за месяц мы ее пересадили, и могу вам показать опять, как растут корешки в керамзите. Вот есть у нее раскукленные корни. Здесь их не видно, их здесь было очень мало. Вот здесь есть корешок. Но его просто не видно, он там в керамзите. Но при этом орхидейка, вот она растила корни, а листики не растила. Ну, потому что ей хотелось еще распустить вот этот бутончик. Она его дорастила и распустила. Так что бить тревогу, если орхидея начала засушивать бутончики, никогда не надо. Нужно вспомнить о том, какие стрессы перенесла орхидея перед тем, как попасть к нам в дом. Но нужно обязательно наблюдать за корнями. Потому что если вы еще и принесли орхидею с мокрыми влажными корнями, сначала нужно просушить орхидею хорошенько и посмотреть, что у нее будет с корнями. Есть ли у нее гнилые корни, торопиться ли нам ее пересаживать или не торопиться нам ее пересаживать. Вот видите, даже при наличии каких-то гнилых корешков я все равно ее еще не пересаживаю. Тургор у листиков отличный, и здесь, и здесь. Поэтому всегда наблюдаем за орхидеей. Орхидеи абсолютно разные. Даже если я эти две орхидеи купила от одного производителя, это европейские орхидеи, все равно, смотрите, они даже вот в один и тот же день купленные, а ведут себя по-разному. Поэтому наблюдайте за своими орхидеями, делайте какие-то свои выводы, какая у вас температура в комнате, где у вас стоит орхидея, как вы ее поливаете, как вы за ней ухаживаете. У меня очень много видео на канале и о поливе, и о содержании орхидей. Смотрите, учитесь, и ваши орхидеи вас
обязательно порадует своим цветением. Если хотите узнать продолжение об этих цветах и вообще о всех моих цветах, подписывайтесь на канал. Завтра постараюсь вам рассказать, как найти мой канал, как смотреть видео на моем канале, чтобы вам это все было понятно. Будет тоже небольшое видео именно о том, как общаться с Ютубом, наверное, даже не с моим каналом, потому что на всех каналах это практически одинаково. То есть вы сможете заходить на любой канал и находить то, что вам нужно. Если интересно, подписывайтесь. Завтра будет продолжение. Увидимся на канале.